Всем привет! Решил я немножко прокачать свой Synology сервер. Вот таким вот вентилятор, кулер красной подсветкой. Что мы сделаем? Мы его просто заменим оригинальной на этот подсветкой и посмотрим, что получится. В принципе, все очень просто. Откручиваем винтики, тут два. У меня один, который где-то потерялся. Разбираем. Снимаем крышечку. И видим мы тут еще 4 шурупа. Нам надо тоже открутить. Ну и все. Снимаем аккуратно другую. Тут мы видим кнопку питания, включение. Мы ее отключаем. Убираем. Ну вот. Наш штатный вентилятор. Вот. Что нам нужно знать? Нам надо знать, в какую сторону будет идти воздух. Здесь показан у нас на выдув. То бишь мы должны знать, в какую сторону нам надо ставить новый, чтобы он также работал на выдув. Так, как он держится? Держится он вот на таких 4 маленьких резинках. Снимаем его. Так, где 2, 3, 4. Наш вентилятор снимается. Отключаем его. Вот питание. Вот питание его. И вытаскиваем его. Для этого нам надо чуть-чуть заднюю пластиковую крышку отодвинуть назад. Но нам было легче это сделать. Вот. Отодвинули. Он у нас и снялся. Вот такой он. Самый обычный, простой, турбиновый, скучный. А мы поставим такой, с подсветочкой. Как я и сказал, надо знать, в какую сторону у нас будет работать. Выдувать воздух. В принципе, он также этой стороной идет вовнутрь, чтобы выдувал он назад. Ставим наш новый вентилятор. Вот на резиночках тут он у нас стоит, чтобы было меньше вибрации. Ставим назад резинки. Одна. Другая. Оп. Третья. И 4-я. Вот. Так что вставляем питание ему. Пум. Вуаля. И собираемся назад. Крышку
Подключаем кнопку питания. Скручиваемся назад. Один. Второй. Третий. Четвертый. Вставляем назад вверх боковую крышку. Хоп. Вуаля. И у нас он готов. Прокачали немножко наш Synology, но есть одно но. Когда вы его включите, у вас может быть такая ситуация, что подсветка не будет работать. Из-за чего это? У вас может стоять в настройках автоматический режим контроля вентилятора, то бишь, когда он холодный, он у вас стоит, когда он горячий, он начинает работать. Когда вентилятор у вас будет стоять, подсветка не будет работать. Что для этого? Нужно просто поменять в настройках на максимальное значение вращения вентилятора. Потому что если вы поставите даже на среднее или низкое, точно так же у вас не будет работать подсветка. Подсветка работает только на максимальном режиме вращения вентилятора. Ну, сейчас день, я выставлю фотографии, как он будет выглядеть в темное суток время. Спасибо, до свидания.